Вы хоть что-нибудь записать-то успели? Ну вот, пока я довольна с вас. О петушках. В петушках я обещаю поделиться с вами секретом иорданских струй. Если доберусь живым, если милостив Бог. А теперь давайте подумаем с вами вместе, что бы мне сейчас выпить. Какую комбинацию я могу создать из этой вшивости, что осталось в моем чемоданчике? Поцелуй тети Клавы? Пожалуй, что да. Из моего чемоданчика никаких других поцелуев не выжмешь, кроме первого поцелуя, поцелуя тети Клавы. Объяснить вам, что значит поцелуй? А поцелуй значит смешанное в пропорции пополам на пополам любое красное вино с любой водкою. Допустим, сухое виноградное вино плюс перцовка или кубанское. Это первый поцелуй. А смесь самогона с 33-м портвейном — это поцелуй насильно данный, или проще, как вас сказать, поцелуй без любви, или еще проще, Инесса Арманд. Да мало ли разных поцелуев, чтобы не так тошнило от всех этих поцелуев, к ним надо привыкнуть с детства. У меня в чемоданчике есть кубанское, но нет сухого виноградного вина, значит и первый поцелуй исключен. Я могу только грезить о нем, но у меня в чемоданчике есть 1,5 четвертинки российской и розовая крепкая за рубль 37. А их совокупность и даст нам поцелуй тети Клавы. Согласен с вами, он невзрачен по вкусовым качествам. Он в высшей степени тошнотворен. Им уместнее поливать фикус, чем пить его из горлышка. Согласен. Но что же делать, если нет сухого вина, если нет даже фикуса? Приходится пить поцелуй тети Клавы. Я вошел в вагон, чтобы слить мое дерьмо в поцелуй. О, как давно я здесь не был, с тех пор, как вышел в Никольском. На меня, как и в прошлый раз, глядело десятками глаз больших, на все готовых, выползающих из орбит. Глядела мне в глаза моя родина, выползшая из орбит на все готовое, большая. Тогда, после 150 грамм российской, мне нравились эти глаза. Теперь, после 500 кубанской, я был влюблен в эти глаза. Влюблен как безумец. Я чуть покачнулся, входя в вагон, но прошел к своей лавочке совершенно независимо и на всякий случай чуть-чуть улыбаясь. Подошел и остолбенел. Где моя четвертинка российской? Где та самая четвертинка, которую я у серпа и молота только ополовинил? От самого серпа и молота она стояла у чемоданчика. В ней оставалось почти 100 грамм. Где же она теперь? Я обвел глазами всех, ни один не моргнул. Нет, я положительно влюблен и безумец. Когда отлетели ангелы, они ведь все-таки следили за чемоданчиком, если я отлучался. Когда они от меня отлетели в районе Кучина. Так, значит, украли между Кучиной и 43-м километром. Пока я делился с вами восторгом моего чувства, пока посвящал вас в тайны бытия, меня тем временем лишали поцелуя тети Клавы. В простоте душевной я ни разу не заглянул в вагон все это время. Прям комедия. Но теперь довольно простоты, как сказал драматург Островский. И финита ля комедия. Не всякая простота святая, и не всякая комедия божественная. Довольно в мутной воде рыбку ловить. Пора ловить человеков. Но как ловить? Кого ловить? Черт знает, в каком жанре я даю до петушков.
Отца у Москвы все были философские эссе и мемуары. Все были стихотворения в прозе, как у Ивана Тургенева. Теперь начинается детективная повесть. Я заглянул внутрь чемоданчика, все ли там на месте. Там все было на месте. Но где же эти 100 грамм и кого ловить? Я взглянул направо. Там все до сих пор сидят эти двое. Тупой-тупой и умный-умный. Тупой в телогрейке уже давно закосил и спит. А умный в коверкотовом пальто сидит напротив тупого и будет его. И как-то по-живодерски будет. Берет его за пуговицу до отказа, подтаскивает к себе, как бы натягивает тетиву. А потом отпускает, и тупой-тупой в телогрейке летит на прежнее место, вонзаясь в спину лавочки, как в сердце тупая стрела Амура. Трансцендентально, подумал я, и давно это он его так... Нет, эти двое украсть не могли. Один из них, правда, в телогрейке, а другой не спит. Значит, оба, в принципе, могли украсть. Но ведь один-то спит, а другой в коверкотовом пальто. Значит, ни тот, ни другой украсть не могли. Я глянул назад. Нет, там тоже нет ничего такого, что могло бы натолкнуть на мысль. Двое, правда, наталкивают на мысль, но совсем не на ту. Очень странные люди эти двое, он и она. Они сидят по разным сторонам вагона, у противоположных окон. Явно не знакомы друг с другом. Но при всем при том, до странности похожи. Он в жакетке и она в жакетке. Он в коричневом берете и при усах, и она при усах и в коричневом берете. Я протер глаза, еще раз посмотрел назад. Удивительная похожесть, и оба то и дело рассматривают друг дружку с интересом и гневом. Ясное дело, они не могли украсть. А впереди? Я глянул вперед. И впереди то же самое. Странных только двое, дедушка и внучек. Внучек на 2 головы длиннее дедушки и от рождения слабоумен. Дедушка на 2 головы короче, но слабоумен тоже. Оба глядят мне прямо в глаза и облизываются. Подозрительно, подумал я. Отчего это им облизываться? Все ведь тоже глядят мне в глаза. Но ведь никто не облизывается. Очень подозрительно. Я стал рассматривать их так же пристально, как и они меня. Нет, внучек совершенно кретин. У нее шея-то не как у всех. У нее шея не вырастает в торс, а как-то вырастает из нее, вздымаясь к затылку вместе с ключицами. И дышит как-то идиотически. Вначале у нее выдох, а потом вдох. Тогда как у всех людей наоборот. Сначала вдох, уж потом выдох. И смотрит на меня, смотрит, разинув глаза и сощурив рот. А дедушка тот смотрит еще напряженнее. Смотрит, как в дуло орудия. И такими синими, такими разбухшими глазами, что их из обоих этих глаз, как из 2 утопленников, влага течет ему прямо на сапоги. И весь он как приговоренный к высшей мере, и на лысой голове его мертво. И вся физиономия в оспинах, как расстрелянная в упор. А посередине расстрелянной физии распухший и посиневший нос висит и качается, как старый удавленник. Очень подозрительно, подумал я еще раз, и, привстав на месте, поманил их пальцем к себе. Оба вскочили немедленно и бросились ко мне, не переставая облизываться. Это тоже подозрительно, подумал я. Они вскочили даже, по-моему, чуть раньше, чем я их поманил. Я пригласил их сесть напротив себя. Оба сели, в упор рассматривая мой чемоданчик. Внучек сел как-то странно. Мы все садимся на задницу, а этот сел как-то странно, избоченясь на левое ребро. И как бы предлагая одну свою ногу мне, а другую дедушке. «Как звать тебя, папаша? И куда ты едешь?»